Главное найти. Видео не Для начала дойти надо. Герой какой-то несущий. Можно даже вот так ставить руку перед собой. Глаза берегите. Ирина снимает. Так, да, что-нибудь скажешь? Хорошо. Катя. Оля, скажи что-нибудь. Так, да. Привет, привет. Ага. Илона, скажи что-нибудь. Так, идем отдыхать, хорошо. Оля. Темный лес. Так. Хорошо, хорошо. Так, За хорошо. впечатлениями. Хорошо. Мы вас ждем, и в наше место. Мы вас обязательно возвращайтесь.